Находитесь на канале Анзло, канал посвященный Lineage 2. Но иногда играю в линейку, нам хочется кушать, поэтому не всегда же нам покупать покупные пельмени с магазина. Иногда нужно самому уметь что-то приготовить. Сегодня с вами мы будем готовить омлет. Омлет яичницу. Я его готовлю, можно сказать, один из первых раз, может быть, когда-нибудь давно готовил. Для этого нам потребуется немного лука, покромсали его. Также я взял красный болгарский перец и немного колбасы. В общем, такой вот. Это все помельчил, засыпал в сковородку. И оно сейчас у нас обжаривается. Потом я взял 5 яиц, кинул их в шейкер. Ну, чтобы не сбивать там вилочкой, да, там как домохозяйка. У меня есть шейкер тренировки. Кинул туда также болгарского перца. И это все потрусил в шейкере. Добавил туда 100 грамм молока, на 5 яиц 100 грамм молока. И потрусил это все. Вот оно у меня, эта жижа вся в шейкере. Сейчас я нарезаю помидорчик. Не знаю, что это получится, но потом под этим видео я укажу, насколько это получилось вкусно или невкусно, насколько это съедобно и как вообще, в общем, это получилось. Потом мы все это увидим. Сейчас я порежу помидорчик, засыплю туда еще помидорчики, немножко обжарю, а потом налью туда жижу нашу с яиц, молока и болгарского перца. Ну, покажи, пожалуйста, что я тут нарезал, как я его измельчил. Ну, чисто так, по-пацански, где-то вот, сковородочку заснимем. Вот так вот это все обжаривается. Лучка я люблю побольше. Вот. Уже, ну, пахнет вкусно. Не знаю, как это будет, насколько съедобно. Может быть, нужно побольше молока было налить. Сейчас проверим, засыпем это все. И посмотрим. Сейчас делаем побольше. Ну, вот так вот. Ну, пахнет уже, да, вкусно, Ангелина. Скажи. Да. Уже запашок такой. Колбасочка, лучок, еще помидорчики сверху. Все как надо. Ну, не знаю, теперь, скорее всего, нужно вот это вот заливать. Либо подождать, пусть помидорчики обжарятся, либо не подождать, либо оно все вместе пускай. Ну, давайте немножко накроем крышечкой. Пускай оно немножко обжарится. А вы можете писать свои блюда, которые вы готовите на быструю руку, чтобы перекусить в перерывах между и своей любимой игрой. Ну вот оно тут шипит, шкварчит. Наверное, все-таки уже сейчас зальем молочко и посмотрим, как это получится, насколько это будет. Вот так вот по всему периметру. Вот такая вот у нас получилась. Вот такая вот тема. Вкусняшка должна быть. Сейчас мы немножко посолим. Забыли мы посолить. Надо было это в шейкере сделать. Ну, пойдет и так. Потом под конец, когда это все дело уже будет подготавливаться, дело подходить к концу, мы присыпем еще немножко черным перцем. Вот такая вот тема у нас на сковородочке получилась. Я думаю, это будет вкусно. Потом в описании под видео я выложу фотографию готового продукта и покажу, насколько, ну, напишу свои ощущения, насколько это было вкусно. Всем пока, подписывайтесь на канал, с вами я, Анзло, жирный паладин. Жирным паладином иногда тоже нужно подкрепиться.